Протокол, полночь. Линия связи активна. Сектор Северная Атлантика, объект Гренландия. Если вы думали, что это старая шутка из разряда «Трамп снова хочет остров», то сейчас там уже немного другой уровень. Трамп привязал пошлины для союзников к покупке Гренландии прямым текстом с датами и процентами. Суть на пальцах. С 1 февраля США обещают дополнительные пошлины 10% на товары из 8 европейских стран, а с 1 июня поднять до 25%, если сделки по Гренландии не будет. Список стран звучит как состав команды, которую внезапно решили наказать за то, что она вообще существует. Дания, Норвегия, Швеция, Франция, Германия, Нидерланды, Финляндия и Великобритания. Теперь разложим по хронологии, потому что тут важное не что сказал, а какой рычаг включили и что ответили. 14 января. Белый дом. Разговор на повышенных. 14 января в Вашингтоне прошла встреча, где улыбки были только на протокольных фото. Вице-президент США Джей Ди Венс и госсекретарь Марк Рубио разговаривали с датской стороной и представителями Гренландии. Параллельно Трамп снова повторил базовую формулу: «Нам нужна Гренландия», и это вопрос национальной безопасности. Там же всплыл Golden Dome, это программа противоракетной обороны США. По его логике, остров важен не только как точка на карте, а как элемент большой оборонной конструкции, особенно в Арктике. Дания и Гренландия отвечают ровно противоположно: не продается, угрозы силой неприемлемы. Любые безопасностные вопросы надо решать среди союзников, а не через выкручивание рук. И чтобы не выглядело как тупик, стороны договорились сделать рабочий формат переговоров, высокоуровневую рабочую группу, то есть дверь не захлопнули, но красные линии обозначили жирным маркером. Дальше будет момент, который многие пропускают. Уже через минуту расскажу, почему вся эта история вообще не про доступ США к острову. 16 января пожарные приезжают изнутри США. 16 января в Копенгаген прилетает двухпартийная делегация американских законодателей. И формулировка у них почти терапевтическая – снизить температуру. Это важно. Внутри США тема тоже раскалывается. И не все в восторге от идеи давить на союзников пошлинами и разговорами по-плохому. То есть на сцене две линии. Публичная линия Белого дома и личные посты Трампа. И параллельно линия «давайте не разнесем НАТО на куски». 17-19 января пошлины как рычаг и паника у дипломатов. 17 января Трамп делает главный ход – пошлины как инструмент принуждения. Логика циничная и очень простая. Хотите нормальную торговлю с США – помогайте решить вопрос по Гренландии. Дальше Европа перестает делать вид, что это переговорная экзотика. 18 января в Европе проходят экстренные согласования и встречи. Официальные формулировки жесткие: шантаж, экономическое принуждение, так с союзниками не разговаривают. В ЕС начинают обсуждать ответные меры, в том числе инструмент Евросоюза против экономического принуждения. Это не пальчиком погрозили, это набор механизмов, которые как раз и придумали на случай, когда на кого-то давят торговлей ради политики. Великобритания отдельно пытается погасить пожар словами «давайте спокойно обсудим», но и там звучит ключевое: пошлины против союзников по НАТО выглядит как очень плохая идея. И вот на этой стадии Трамп подливает топливо. 19 января русская угроза и фраза «это будет сделано». 19 января появляется формулировка, которая звучит как сюжет для острова радио. Там Трамп пишет, что НАТО якобы 20 лет говорила Дании убрать российскую угрозу от Гренландии. Дания не справилась, и дальше идет связка. Время пришло, и это будет сделано. Это не просто страшилка про русских, очередная страшилка, это оправдание давления. Если продавить тезисом там угрозы, а союзники не тянут, тогда любые меры выглядят защитой, а не топором. Но тут же включается второй канал связи – проверка фактов. Одно из крупных СМИ выходит с разбором. Тезисы про множество российских и китайских кораблей и подлодок вокруг острова не подтверждается в этом виде, как это подается. Министр по делам бизнеса Гренландии говорит прямо «не наблюдаем» и добавляет смысловую вещь. Интерес к Арктике у русских и Китая есть,
но реальной угрозы они не фиксируют. И теперь важная деталь, которая режет всю риторику как консервный нож. Почему это не про доступ США, а про контроль и символы? У США и так есть серьезное присутствие на острове. Ключевой объект – Pituffik Space Base – это космическая база США, бывшая Туля. Это не палатка на льду, это инфраструктура, которая исторически завязана на раннее предупреждение и арктическую оборону. И еще важнее, существует соглашение 1951 года, которое дает США право на военное присутствие в Гренландии в рамках оборонных договоренностей. То есть вопрос, могут ли США быть на острове, уже давно решен. Могут. Поэтому сегодняшняя конструкция выглядит так: не дайте нам зайти, а дайте нам владеть. Не безопасность как сотрудничество, а безопасность как повод для покупки. Отсюда и реакция Европы, потому что если такое прокладывает один раз, завтра это может стать новой нормой. Куда это может поехать дальше? 3 реалистичных сценария. Сценарий первый – торговая война на нервах. Если 1 февраля пошлины реально стартует, ЕС почти наверняка будет отвечать. И дальше это уже конфликт не про остров, а про правила поведения внутри западного блока. Сценарий второй – большая сделка без покупки. Дания, Гренландия и союзники могут предложить усиление арктической безопасности, совместные миссии, обновление форматов присутствия, дополнительные инвестиции в оборону региона. Все что угодно, кроме смены флага. Это самый технократический выход – снять остроту, не уступив суверенитет. Сценарий третий – ускорение темы самостоятельности Гренландии. Чем громче внешние торги вокруг острова, тем сильнее внутри может расти запрос «хватит решать за нас». И тогда главный вопрос станет не кому продадут, а какую модель выберут жители, и как это изменит баланс сил. Вердикт счетчика. Протокол полночь. Шкала от -3 до +3. Сегодняшнее значение +1. Почему не +2 и не +3? Потому что это пока все еще давление словами и торговыми рычагами, а не реальные движения силы. Почему не 0? Потому что выставлены конкретные даты по пошлинам. Европа уже готовит ответ, а тема НАТО трещит по швам даже от самой постановки вопроса. Дальше 2 связанных сигнала, чтобы собрать картину еще шире. Первый – искусственный интеллект и война, что изменилось за год и какие риски это создает. Ну а второй – США и Иран. Трамп дал заднюю или взял паузу. Итоги недели. Там та же логика давления вместо дипломатии, но на другом участке карты. Выбирайте, что ближе, и продолжаем там. Протокол. Полночь. Конец связи.